Хочешь сказать, что ты, будучи 4 месяца по-серьезному узнал о Боге Целителе, пришел домой, возложил руки на свою бабушку, да. у которой было давление, сколько ты говоришь? Постоянно там 220-240 на 180. То есть ты пришел, возложил свои руки, да. и бабушка она, она дышала, нет, тяжело дышала, так, знаете, как, собака дышит, когда ей жарко. Да, да, она да. тяжело дышала, и давление большое. На следующий день она проснулась, и она спала целую ночь спокойно. И у нее, во-первых, после этого вообще мы выбросил я выбросил этот прибор, как называется, для давления, я вообще выбросил. Уже 4 месяца мы не меряем. Может, где-то там по старости еще, где-то какое-то есть такое какое-то там давление, но нет такого страшного. То как... есть ты исцелил бабушку? Да не я, Бог, наверное, да. Ты исцелил а, бабушку? А? Ты же возлагал руки. Да. Кто, кто возлагал руки? Я. Ты возлагал руки. Да. То есть, можешь ты что, что-то чувствовал при этом? Э, только видел. Я, вот, я визуально видел. То есть у меня какая-то была вера, потому что ну, я, когда пришел первый раз к вам, э, за меня помолилась Валентина э, Прокопчук, по-моему, да. Она помолилась. И у меня какая-то такая вера была, Помолился. такая легкость была. Вот. И ты решил сделать то же самое. Да, да. да. И у тебя получилось. Да. Четыре месяца. Четыре месяца человек слышит о Боге Целителе, а дай-ка я попробую. Да. И он даже видел, что что-то белое отделилось, то есть у тебя открывается духовная дыры даже. Видишь, Бог открывает тебе духовное зрение, чтобы ты понимал. Ну, мне, допустим, не надо сильно видеть, я и так понимаю, что Слово Бога живо. Но он будет подтверждать, он будет нам помогать в этом. То есть... А я, а я же не просто пришел, я сказал, ну как, я то, что, как я начал... Я то, что там понимал, я ушел. Я просто то есть сказал, как себя бабушка чувствует сейчас? Прошло четыре месяца. <соцентричный> Более-менее нормально. Я, по... я чаще, часто, молюсь, вот, у и... меня не было там, с ней. Я просто по телефону позвонил. Думаю, Мишка, Мирку, ты беспокойся. Я позвонил, помолился за нее по телефону. А... она мне вчера сказала, говорит, о, ты добрый, что ты помолился за меня. потому что и мне это было важко, жарко, я не знаю, как кондиционер включать, а, а ты помолился, и я всю ночь спокойно спала. Спокойно спала. Людям нужен Иисус, реальный. Иисус никогда не говорил о царстве, не иллюстрирует царство. Вот сегодня иллюстрирует Сережа, Валера, Жанна, Галя, Дима, Таня, все мы. Благодарим Тебя, Господь, за силу действующую, могущественную, покоряющую себе все, все. Теперь от руки нашей лучи, и здесь тайни Господней силы. Больных исцеляйте реальность, реальность. Он призывает нас делать то, что невозможно. На то Он и Бог, потому что Христос в нас, упование славы.